Привет, друзья! Нива 2008 года. Проблема: двигатель воет. Сделали капремонт двигателя в автосервисе. Заменили масляный насос, ГРМ, цепь, шестеренки. В общем, все заменили, поршневую. Но вой остался. Грешил на генератор или помпу. Грешил на ГУР. Все ремни откинул и от ГУРа, и от генератора, и от помпы. Вой остался. Давайте послушаем. Заведи. Крутится только коленвал. Неизвестно, что будет. Может, кто подскажет? Заранее спасибо.